Констанция Буйло, Беларусь. Ты дала мне жыццё, удыхнула мне силы у грудзі. Мне с тобою ніколі, ні сумна, ні цяжка не будзе, бо жыву я цяпер твоих дум животворчую силой, что улила ты мне в сердце. Ты песни мои разбудила, чую я на себе теплыню твоей матчиной ласки, моя родная, добрая, сон в дитячей казки. Вось тебе мое сердце, и розум, и праца, и песня. Веру, думки крылатые новым светлом ты обвестишь. Жить хочу я тобой, для тебе, наша родная мать. Дык примишь ты меня в свою светлой, у радостной хате. Поле родное вока, збираются звырые птушки. Лег мой шлях до тебе, шелковистой, широкой истужкой. Тут квітнеют твои, творчей працей сгораные огони. Хай знайду я свой лёс у твоим працавитым сягонні.